Да, полы четкие. Светофоры на мебели, естественно. А с этими кирпичиками долго, блин, мучились тут. С кирпичиками долго мучились вот эти вот вытирать. Тут еще один урод их краской подзамазал. Пришлось оттирать все это дело. Да тут вон эти полами все эти вопросы, все сделаны. Тоже шаблоны. Ну, это же детское. Там ребенок, мальчик, плохие. Вот там будет комната ставить, куда она там. Ну, ванный пол вообще супер, да? Тапки тут висят, какие-то надо порядок прибрать. Ну, ждет сейчас, она ждет зимы. Да, когда будут скидки будут. Насчет чего? Кондиционер. А, находишь кондиционер со скидкой? Ну, подешевле. 2 ляма в хату влупила в ремонт. Кондиционер там 5000 разница, наверное, этой скидки, да? Тоже так смотришь на хату.